Всем привет! У нас сегодня вторник, 4 мая. На улице дождь сильный, ветер сильный. Всю ночь был такой шквальный ураганный ветер. Постоянно на улице что-то падало, что-то гремело, стучало. В общем, толком не выспались. А муж уже уехал на работу с утра. Я дома сегодня никуда не выхожу, потому что в такую погоду просто нереально куда-то идти, я считаю. Так что сегодня дома буду заниматься домашними делами, приготовлю вкусный ужин, обязательно вам покажу рецептик здесь на канале сегодня. И буду наслаждаться дождем, глядя в окно, а не на улицу. Всем хорошего дня! Так, сейчас вам покажу, что у нас происходит на улочке. Так, здесь упала на наш балкон какая-то палка, вообще не наша, я не знаю, с соседнего балкона прилетела, вообще что происходит. Вот такой сильный ветер, и у нас еще тут, кстати, ветер не так видно сильно, потому что дома закрывают. И дождь, вот только-только закончился ливень. Главное, что я в белых носках. Очень холодно. У нас сегодня 8-9 градусов. Это просто не май, ни ничего. Это какой-то ноябрь-декабрь, но не весна точно. Такая погодка. Собака бедная там тоже немножко в шоке. Сейчас приближу вам. Немножко в шоке от такой погоды. Такая овчарка там живет. Она на самом деле не на улице живет, она в доме. Просто часто выходит на улицу погулять. Вот такая вот у нас сегодня ситуация. Смотрите, мотыляет кусок там на балконе. В общем, вообще, сегодня ночью был полный Армагеддон. Днем тоже сейчас шквальный ветер и дождь сильный. Не знаю, на всю неделю у нас дожди по прогнозу. Так что мы все еще ждем тепло. Шел, как говорится, 5-й месяц этого года, а мы все ждем тепло. Так что вот такие вот дела у нас. Так, сейчас буду идти готовить на ужин рыбку. Буду готовить форель, запеченную с картошкой. Покажу вам, как я ее готовлю. Один раз уже готовила на этой неделе. Еще раз хочу приготовить. Нам очень-очень она понравилась. Очень вкусная. Ну и, конечно, очень полезная. Так что смотрите, готовьте. Если вам нравится, обязательно пробуйте. Итак, приготовление форели начинаю с того, что делаю для нее маринад. На терке натираю чеснок. Можете через пресс его пропустить, как вам удобнее. Итак, в миску выкладываю чеснок, туда же добавляю специи. У меня это итальянские травы, черный молотый перец, конечно же соль, тимьян, сладкий перец, паприка и оливковое масло. Также сюда добавляю сок лимона. Все хорошенько перемешиваю и теперь промакиваю нашу рыбку от водички и начинаю ее мариновать. Добавила еще к маринаду специи, которые были в самой рыбе, в упаковке с рыбой. И на большую тарелку выкладываю рыбу, делаю небольшие надрезы ножом и заливаю ее нашим маринадом. Оставшиеся кусочки чеснока также ввожу в рыбу, чтобы она еще больше пропиталась этим соком. Накрываю рыбку пищевой пленкой и отправляю в холодильник минимум на 1 час, чтобы она хорошо промариновалась. Итак, уже нарезала картошку небольшими слайсами. Ее тоже немножко мариную, добавляю обычные специи, соль, перец, оливковое масло. Добавила также куркуму сюда. Хорошо все перемешиваю. И спустя час 30 начинаю формировать уже все блюдо. Противень застилаю фольгой. Выкладываю на середину нашу рыбку. Оставшийся соус, конечно же, выливаю на нее. И вокруг аккуратно можно выложить уже картофель.
Духовка уже разогревается до 200 градусов. Выпекаться рыба будет сначала 25 минут под фольгой, потом еще 15 минут без фольги до получения золотистой корочки. Всем приятного аппетита! Наша рыбка готова. Сейчас вам покажу эту невероятную красоту. К сожалению, не могу передать запах, который разносится по всей квартире. Готовы? Смотрите. Ох, какая красота. Это у нас форель. Я ее замариновала, запекла и вокруг картошечка. Сейчас будем дегустировать. И первый раз я пеку форель, кстати. Думаю, что будет очень вкусно. Вот такая красота. I felt your heavy breath.